Как часто человек жалуется, что очень устал жить по-старому, что пора бы уже сменить работу или развестись. А быть может избавиться от старых долгов, которые годами держат в заложниках и не позволяют нормально жить и путешествовать. Даже поездка в соседнюю Абхазию из Сочи попросту невозможна. Люди говорят, говорят, а вот и не там. Почему так происходит? Кому-то не хватает сил на перемены, и периодические жалобы другим позволяют выпустить пар и жить дальше. Другие попросту не хотят ничего менять, а быть недовольным становится привычкой. Но чаще всего человеку просто страшно что-то менять. И так много опасений, что будет там, когда проблема решится. Так вот там будет лучше, там будет спокойнее. Может, как раз лучшей жизни ты и боишься, а?